Вы когда-нибудь видели таких вот пасечников? Но нам было сказано, или нарядные будем сниматься, или вообще несогласные. А чуваша переспорить и думать не моги. Вон русский царь было пробовал крестить чуваш язычников. Одни в леса схоронились, другие обряд прошли. А что? Было у нас 100 богов. Пусть Иисус Христос будет 101-м. Одно слово. Язычники. Вот так и живем. На земле Татарстана, на просторах Закамья, в дальнем соседстве. Русское село, татарский аул, чувашский ял. Это совершалось зимой в избе, летом в бане. Скоро он явится в мир. Еще один чуваш, язычник. Перешти, дух наделит его душой, характером будет похож на бабку-повитуху, а родители... Для начала надо родить. Отец в помощь. Так заведено. Кроме матери положено иметь манака, старшую мать, вроде крестной у христиан. Она первая примет дитя на руки, первая к груди приложит. Ей лучший подарок, ей красное место в застолье. А чтоб боги ребеночка не забрали, его надо выкупить. Это, если кто не знает, хомут лошадиный. А участники обряда мать с младенцем и знахарь взят, берущий выкуп. Плата не златом, чистым серебром. Обряд впускания души. Недоношен младенец. Ему лишь спустя месяц-другой душа положена. Самим ее, что ли, пойти поискать? Самим, что ли, душеньку пойти поискать? У Шуйтана поискать? Он в подполе живет. В полях, лугах покликать, попросить. Уйгир дурри, Сержив дурри, Барман дурри, Сютендеремен лету урабуртник имеет в Астенде. До верховных богов, ох, далеко, иначе как с чердака и не докричишься. Ей сюльди дура, сасурална тебя чумбара. Не огорчай душу сомнением.
просто верь, как дитя. Верь в русалок водяных, в леших, домовых и даже банных. Есть духи полевые, луговые. Взгляни, все вокруг живое. В непрерывной смене зимы весен магический круг жизни. Первый праздник в году – Сурхури, буквально овечья нога, длится целую неделю. Сургури, Сургури, свитне Сургури, Сургури, свитне Курдури, хирес туфаи. Сурхури, Сурхури, долгожданный Новый год. Выходите-ка, ребята, все по улице пойдем, дом за домом обойдем, хмель и солод соберем, пирожков напечем и горою завернем. Не угостить гостя, беду накликать. Пусть каждая скотинка будет погорошена круглобоко. Пусть один конец вашего стада будет у водопоя, когда другой конец будет в хлеву. Щедрого года, богатого приплода. Кады сурдяга, шымарда дума шүречке, Пуян бите келешке, укша бама шүречке, Енді калать узяк тей, укши калать тухак тей, Юман евыш пичкида, каса дурба сухмаре, Пуян бите пичкида, Литан укша памаре, Лита пам. Судьба девичья, полночь, в бане, глянь-ка в зеркальце. Что клюет петушок? Зернышко, денежку, лишь бы не водка. С мужем пьяница неохота мается. Самое верное гадание на овечьей ноге. Схватил в темноте белую овечку, на блондинке женишься. Старый баран попался. Знать твой суженый седой старец, Шурсухал. Пуян синжи, чук синжи, калазанче. Наследим, а утром поглядим, что там ветер на след нанесет.
İstanbul'a bu yan bulacak gel. Onu da kimse bulmaz. Здешний народ трудится в поле и на ферме. Молодые учатся, несут воинскую службу. Но еще и каждый знает обряды, приметы, молитвы, заговоры, легенды. Оттого ярче краски будней, а уж праздники. Масленица на дворе, Сюр-Эрни, широкая масленица. Вешним водом проложить дорогу надобно. Шуртер, тирзер булдар, тир бул хватлы лайық булдар, халық телели бурундар, тур булыштар. Оседлаю коня быстрого, я помчусь, полечу легче сокола. Через поля, через моря, в дальнюю сторону, догоню, ворочу мою молодость. С горы катишься, желание загадывай. Сколь загадаешь, столь и сбудется. Кайда, един кандыр ворым булды, кандыр вари туда булды, терзи уре шарт кузылды, сие бүзә сіне кебейем булды, кеби петтір деп көзі юрды. Солнце возрождается, земля пробуждается. Надо гостинцам задобрить. Чита уважаемых сельчан зароет снег масляные печенье, стуга метелица, конец зиме колдуньи. От всего дурного больного очистительный огонь. И дружка у дружки прощения просим от обиды вольной и невольной. Шла масленица с пирогами, оладьями,
ушла с пустыми карманами. Пришла масленица широким путем, а уходит проселочным. Кто зерно в поле вынесет? Седой шурсухал, либо ребенок? Емзя знахарь избранника укажет. Канун, омовение тела, очищение души. Грохотом пойдут в поле машины, а избранник выйдет тайно, затемно, с открытой головой, в новом платье, при первом луче, творя молитву: «Боже, благослови посев». Радость — первый выгод стада. Корова — полжизни, так говорят. Скотину осыпают землей от злых духов, болезней, ну и от волков. Приношение Пихамбару, богу домашней живности. Я тебе, ты мне, дай Боже, дай скотинке доброго здоровья. За кобылой пусть жеребенок бежит, за коровой теленок бежит, а за овцой ягненок бежит. Hacı Kala, ilk müşteriyle vatizm tehillen nişan bekleyin güzel yeterece fazla yer. O insan Akşama layıklı, saat layıklı, sağlıklı, layıklı, sürekli akşam ortada hiç varınca filmlerinde sınavda bekliyorsun, layık var, bu kadar filmlerinde doğru layıklı yapar, ve 50 yaş gidiyorsun layıklı. Чуть отсеялись, а уж о всходах думать надо. Обряд моления кашей. Avduvada puştayadı, şımarda bektudu buldur. Туро, о Боже, Avduvada puştayadı, жертвую şımarda кашу. bektudu buldur. А ты уроди зерно, как яйцо полновесное. Сохрани посев от ветра, Ey tura гнева, vırlıq patı огня, kütleydi, града. şirlaq. Помилуй, Tırcırın pin pırcı par. Tepnya hımışpek tuza, tırınya pırşabet tutu, tuza par. Ey tura, çiver Allah yüme par. Şin hayardan, будквардан. избави Бог в эти дни землю ударить, железом тронуть. Она дышит, она принимает семя. Нет чувашского подворья без скворечника, все знают. В обличье простой печушки может скрываться волшебная птица Телей-Кайка, крылатая защитница дома твоего. Я верю, ты есть Телей-Кайка. На заре прилетай, Телей-Кайка. Поспей раньше, чем злая весть, упреди ее, отгони крылом.
помнит предков до 7-го колена, а иной до 9-го. Праздник Сьюмек вроде русской троицы. Накануне все в луга, в леса, за веником, за травами кореньями. Утро все в дымах от бань. Напарятся, намоются целебными отварами, оденутся в новые платья. Где она худей? Пардon, был дела, а то такое. Языческому божеству приношение, жертвы. В этот день считается, усопшие общаются с живыми. От каждого кушания доля предкам, и каждого помянут по имени. Акатуй — свадьба плуга с землей. День игр, состязаний, как татарский сабантуй. Танц девичьей вереницы образует круг, параллель, треугольник. Разумея древние письмена, можно прочесть девичьи мечтания. Финал Акатуя. Девушки пойдут с сахой вокруг деревни. Тимыр-Карда, железная городьба, от беды болезни, от лихой напасти.
Языческие боги ценят жертвоприношения и уважают размах. Инчук – общинный полевой обряд перед жатвой. Помилуй, Господь, обращаемся с приветливым взором, со сладкой речью, молим от всего сердца, кланяемся всем миром. Четырех стихий на все четыре стороны вода. Еды напасают на всех, сойдутся и стар, и млад. Мучавар, жрец, организует всеобщую молитву. Sırası soramış. Şimdi ev sayıyla geldi, böcük sayıyla geldi. Şimdi behir atmış, şimdi tulbar atmış. Amin. И водой обливают животные жертву. Если дрожит, беспокоится, это хорошо. Боги внемлют, боги согласны жертву принять. Старшие первыми возьмут, младшие в свой черед. Косточки соберут все до единой, отнесут к ритуальному. Все время съемок стояла великая сушь. Мы всей душой присоединились к общему молению о дожде. И ну надо же. У язычника к дереву свое отношение. Ведь погребает тело, а душа, она ищет приют в кроне дерева. Это сколько ж, однако, деревьев надо. И чуваш по любому случаю дерево сажает. Сын родился у него или дочь,
Корову ли купил, коня ли, или даже гуся. Умершим не своей смертью вдали от дома от несчастного случая приношение. Ну и выпивка, само собой. Есть легенда. Состарился и умер богатырь Юман. Лежит это он и слышит. Стонут деревья от северных ветров, на помощь зовут. Хочет стать богатырь, да земля не пускает. Простер Юман руки, и проросли они ветвями мощного дуба. И великан заслонил родной лес от злой напасти. У дуба 7 корней, говорят, доходят до преисподней. Золотой же ствол, говорят, уперся в 7-е небо. В наших краях каждый народ своими умельцами славен. Чуваши — это, конечно, пчеловоды, кузнецы, гончары. Да, а пивовары, а вышивальщицы, а песенники-сказители, старины-хранители. Как хранили огонь древние люди, наверное, так оберегают чуваши секреты народного рукомесла. Молодым есть что перенять. Не боги горшки обжигают. В самом названии месяцев череда сельских работ. Август по-чувашски сюрла, серп, жатва. Так вот в старину жали полоски, про себя пели, приговаривали. Батюшка земля, матушка земля, спасибо, что перевели со старого хлеба на новый. В зубах колосок на коротком стебле. Его в сноп не завяжешь, но не пропадать же. Язычники не растеряли ни традиционной утвари, ни старинных навыков, приемов работы на земле. Не утратили памяти о временах, когда солнце было близко, как подсолнух. И были тогда 3 солнца, теплые, ласковые. Чего только не росло в райских кущах. Никто не знал, что такое холод, голод. Чуваши жили гордые, как орлы, вольные, как рыбы.
молодые, недовольные, сказали: жарко. Нашли охотника и убили одно солнце, другое, а третье солнце убежало. Высоко стрела не достанет. И пали на землю дожди, снега. Трудней стало корм добывать. Райская жизнь кончилась. И сказали мудрецы: убитых не возродить, так задобрите хоть оставшееся светило. Рисуйте солнце, вышивайте солнце на одеждах, украшайте себя блестящими кружочками, а сами пойте, солнцу поклоняйтесь. Гладом явась кутне сухана, явась сем через усие широй лай маптаван тюнтере, явась сем через усие. От заботы к делу. Так и проходит жизненный круг. Смерти язычник не страшится. Дитя природы он знает. Ледяное безмолвие сменяет зеленый весенний шум. По-чувашски Октябрь. На погостах ставят деревянный памятник юбу. Каждому, кто умер за год с прошлой юбы до нынешней. Выбор дерева. Из этой липы сделают юбу и множество необходимых покойнику вещей. Стол и скамейку, мостки, чтобы перейти в мир иной, лопату. Чуваши и там собирается работать. Крючок, чтоб полотенце вешать. Юбу повезут домой, оденут в платье покойного, уложат в постель, оплачут всей родней. Мы тебя, родной, провожаем, нам тебя с собой не удержать. другой день липовые поделки свезут за околицу, юбу установят на могиле.
Потом топят бани. Женщина сзывает помыться души умерших женщин, мужчины свою компанию. Навещают родню, от старших к младшим. Поутру все опять за околицу возвращаются с песнями. Пойдем, внучка, покажем. Пусть снимут нашу тамгу. Мы Сорокины. Наша тамга — сорока. У Плотниковых топор, Лемех у Земляковых, Грачиный след у Грачевых, лестница у Пожарниковых. Тамгу ставили на лесных делянках, рисовали на шерсти животных, метили утварь. Чужого не надо, моего не трожь. У язычников нет церквей, природа — храм. Молись, проси, коня, хлеба, хмеля. Дай, Боже. А не дашь, в другой раз жертву не получишь. Дай, добрый Божий, приходящего озябшим, обогревший отпустить. Дай, приходящего жаждущим, напоивший отпустить. Дай. На девичьих посиделках вышиты наряды для себя и для суженого. Любимый цвет белый, цвет святости и чистоты. Красный цвет, как огонь, пробегает, от недоброго глаза оберегает. Свадьба из дома невесты переходит в дом жениха. Потом молодых как бы теряют в праздничной суете, про них забывают. Поют и пляшут по деревне, по всей родне. Так и живут. Любят и свято чтут свои традиции, верят в своих богов, с любой бедой сперва к знахарю, Гемзе.
лишний барда бар барашын. Аларда бар, атпыр, бар аз. Хор, шак. Еваш. Печь он вытопит, жаркую, Кересечне. лопату возьмет, липовую. Хотя не снега лараппар. Эй, хвост, ну-ка, вон, Хабарзаюсты. а ты, богатырь, поднимайся, как каравай, Бызык булды. белый, да румяный. Мен два дорези. Хотя не снега лараппар. Хотя не жепеттер. Шыгырбек хабарзаюсты.